У кожного продюсера свій підхід до кастингів. Костянтин Меладзе організував кастинги фабрики зірок у три етапи. Перший проходив у найбільших містах України, де за одну хвилину потрібно було звернути на себе увагу, заспівавши будь-яку пісню акапельно. Другий тур проходив у Києві. Туди з'їхалися 100 найкращих, які отримали від Меладзе бажані золоті зірки. Завдання цього туру під музичний супровід виконати три пісні, що різняться за жанром. Прискіпливо перевіряли на цьому етапі і танцювальні здібності майбутніх фабрикантів. Якщо на першому турі головний відбір проводив музичний продюсер, то на другому до Меладзе приєдналися і інші члени журі. Всі вони на спеціальному таємному засіданні вирішували долю кожного, хто виступав на сцені. Результати цього засідання всі учасники кастингу отримували у іменних конвертах із особистим зверненням та побажанням Костянтина. Єс. Є, є, є. Таким чином, до третього туру потрапили лише 30 лідерів перегонів. На цьому етапі кожен мав підготувати номер, придумати сценічний образ, розробити костюм та задіяти в танці балет. А для того, щоб показати акторські здібності, кожен з учасників третього туру мав ще й виконати творче завдання. Тож з 30 став учасником фабрики зірок, ви незабаром дізнаєтеся. Перший день київського кастингу членом журі явився ангел. Причому це не було божевільне видіння. Кожен на справжнього ангела виявився один з учасників кастингу Олексій. Не то що навіть шанс. Це мічка в цій моїй жизни. Я займаюся музикою з детства. Я граю на гітарі 9 років. Я А, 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 академическая постановка голоса, то есть я в поле занимался, то есть я рисую, я творческий человек. Я малым сбирался на весне, Питы у свет незнаними шляхами, сорочку мати выжила мне червоными. И черными, червоными, и черными нитками. Выступал он с суперной певицей у нас в костюле в Киевском. И я помню, я снимаю Алешу, на камеру снимаю, и у меня вот так вот дрожат руки, потому что я не могу поверить, он что этот ребенок владеет таким великолепным голосом. Вам нужно выбрать нужный и, и, и подходящий репертуар ни в коем случае не стричься. Коротко. Вы проходите во второй тур. Я прошел на фабрику звезд во второй тур. Я просто без ума. Спасибо всем, кто в меня верил. Константин Меладзе, я огромное спасибо вам. Вы лучший. В процессе я готов, может быть, родители немножко расстроить этим, что я хочу попасть. Я готов пойти. Но в процессе они будут понимать, они будут понимать, что наш сын, он знает, чего он хочет. А это самое главное. Выхование не дозволяло Алексею идти наперекир батькам. Тому в родине майже никто не знал, что хлопец проходит кастинг на фабрику «Зерок-3». Даже были против, потому что я Считал, что ну, это где-то несерьезно, что все-таки парень должен быть заниматься чем-то более осязаемым, что-нибудь, ну, более приземленным. У меня есть э, свой образ, у меня есть логотип, у меня есть сценическое э, видение на это все. И э, я постараюсь оправдать, во-первых, постараюсь, мне главное, чтобы люди э, меня понимали, Вокальный немного покричал, то есть высокая тональность и э, много моментов, конечно, было и в минус. Но главное их реакция. Несподівано у другому туре жюри поставило подсумки в вокальне Дани Олексія. А именно вокал, то, то, что нужно на сцене, оно, оно реально отсутствует. Вот если человек после детского хора, после мутации вот так вот вот поет именно на, на вот таком вот звуке, то... Это уже дело вкуса, конечно, Валентин, когда высокий тенор, да, почти не вальтина переходящий, это действительно дело вкуса. Понятно, что он кавердейлом никогда не будет, но и зачем он такой весь вот... Зеленый, юный. Не настолько же юный, ему на самом деле 20 лет. Ну Клайк, знаешь, он смотрится, да. я Но не понимаю... смотрится Он смотрится находительно. Да, да. Он очень яркий, он очень позитивный. Ради того, чтобы найти одного человека, вот такого из 15 тысяч, и стоит, собственно, проводить кастинги. Ваш талант был оценен Константином Миладзе. Ждем вас в третьем туре покажу, по крайней мере постараюсь, показать а, свой профессионализм, как в музыкальном смысле, так и в хореографии, и в остальных. То есть я буду над собой работать, это самое главное. С годом з'ясувалося, что ангельская посмешка хлопца приховывает справжний биль. У таланта Алексея не верил его батько. Он сейчас учится в торгово-экономическом, все-таки я бы хотел, чтобы он занимался, ну, имел какое-то экономическое образование. Дивиться далее. Он меня там лупил и ремнем, то есть воспитывал. Мне бы очень хотелось, чтобы вы были счастливы на сцене. Для меня это человек из другой оперы. Это как голубое вертикальное. Мы не пересечем это. Кидай мне есть сиськи, у меня есть попа, все у меня есть. Клоуны, клоун. Разве не До, второго дура, успеете? Или... Ребенок вполне может жить со мной в звездном доме.